Всем привет, ребята! С вами я, Стив, и сегодня я вам покажу, как сделать самолетик очень легко и просто. Смотрите, вам нужен тетрадный листочек, ну или альбомный, в принципе, не важно, главное, чтобы подходил под ваш самолетик. Смотрите, теперь вы должны согнуть вот этот угол и вот этот угол. Вот, примерно вот так. Главное, чтобы было ровно. Ну, ровно, не ровно, это если честно, важно. Желательно ровно. Ну, а так, уже, если у вас получится, вы молодцы. Смотрите, вы должны вот так вот сделать, типа домик. И вот так вот согнуть углы. Вот и мы согнули углы, сделали что-то типа домика. И теперь мы делаем вот так. Вот так. Вот. Это типа письмо. А теперь мы вот так вот сгинаем вот этот угол. Вот этот угол. Вот этот угол сгинаем. И теперь вот эти углы должны быть согнутыми. Это важно. И теперь мы вот так делаем. Чтобы они были ровными. Вот сейчас ровность тут очень обязательно нужна. Потому что если будет неровно, он летать у вас будет, мягко говоря, хреново. Или вообще не будет. Так что ровность тут должна быть. И что, смотрите, делаем вот так. Это типа одно крыло. Вот так вот. Вот. И теперь вот это мы все сравниваем. Вот это все надо сравнивать. И теперь мы оборачиваем так и сравниваем здесь. Опа. Вот. И теперь смотрите, самая главная часть. Мы чуть-чуть расправляем. Вот смотрите. Вот так вот мы расправляем. Опа, Америка, Европа. Вот так вот мы чуть-чуть расправляем. Опа. Вот так вот. Ну, в принципе, главное, чтобы получился вот такой самолетик. А теперь смотрите, идем его проверять. Смотрите. О, просто зашибись и отшибись. Смотрите. Опа. Ой. Ну да, он еще может туда делать. Опа. Ой, фак. Не. Смотрите, ребят. Сейчас я вам покажу мою коллекцию.
Это я уже, получается, делаю. Вот. Вот. Ну что ж, ребят, надеюсь, это видео для вас было хотя бы как-нибудь познавательно и обучающе. Вот. Кстати, вот самолетик из альбомного листа. Он тоже летает неплохо. Отдайте. Мазовка-бич без мазовка-бич. Вот, в принципе, неплохо. Если я научусь делать кораблик, то сделаю в следующем видео кораблик. Кстати, спасибо вам за 3 лайка. Это для меня новый рекорд. Большое вам спасибо. Ну а с вами был я, Стив. Всем удачи и всем пока. Пока-пока.